Как питание Васильева? Вот Василий молодец, он настолько все продумал, потому что я не ем ни мясо, ни рыбу, ни яйца, ни молочку. Пища вся была живая, она была наполнена энергией живой, и ее было приятно принимать. И все было просто, я бы сказала, даже по-деревенски, на печи приготовлено, но настолько просто и вкусно, и с душой сделано, главное. И главное, с кем эту трапезу я разделяла. Это тоже немаловажно. Вот, поэтому меня эта пища питала и давала мне энергию, силу. Все было во благо и на здоровье. И я это почувствовала. И для меня, я могу сказать, это, вообще было лучшее питание, наверное. Я люблю такую пищу. Да. Топчик. Да, топчик. Пища топчик. Супер. Друзья, меня зовут Василий, я организатор таежного отдыха, туров выходного дня для взрослых. Подписывайтесь, сохраняйте видео, делитесь обязательно с близкими, переходите в ленту, там больше интересного и полезного о таежном отдыхе и здоровом образе жизни.